Малышу Александру уже давно пора обедать. Сегодня тебя будет кормить кузина Пеппа, Александр. Так, моя детка. О, это сладко. Он отворачивается и не хочет есть. Накормить малыша Александра задачка не из легких. Вот, смотри, к нам летит самолетик. У-у-у. Александру нравится, когда его ложка превращается в самолетик. Может, попробуешь, Пеппа? Вот летит большой самолет. Открой скорее рот, и он влетит прямо в ворота. Ура! Это был большой самолет. Давай, скажи, самолет. Послушай, он не умеет говорить. Он еще даже не произнес своего первого слова. Пеппа, ты помнишь, какое первое слово ты произнесла? Нет. Это слово «мама». Странно, всегда считал, что сначала Пеппа сказала «папа». Нет, мама. А какое первое слово произнес Джордж? Динозавр. Первым словом Джорджа было слово «динозавр». Похоже, кто-то уже давно справился с обедом. Да, пора в ванную, малыш. Малыш Александр очень любит купаться. Смотри, это динозавр. А ты сможешь сказать динозавр? Он не умеет говорить, Пеппа. Но когда-нибудь ему же придется. И тогда вы узнаете, чего ему хочется. Чем ты хочешь сейчас заняться, Александр? Кажется, он сейчас хочет пойти погулять. Неправильно. Он пока не ходит, но мы можем вывести его в коляске.